Полиция задержала группу злоумышленников, которые воровали зерно из грузовых поездов. Четверо мужчин в возрасте от 35 до 48 лет поймали на горячем. Ночью преступники отжали крышку разгрузочного люка вагона и высыпали зерно в мешки. Их они грузили в автомобиль одного из сообщников, чтобы вывести и продать. Во время задержания силовики изъяли 90 мешков. Сумма материального ущерба составила около 50 тысяч гривен. Все четверо оказались работниками железной дороги. Сейчас похитители зерна находятся в изоляторе временного содержания. Противниками полиции на горячему затримана злочинна группа, яка скоювала крадіжки різноманітних вантажів на залізниці. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 «Крадіжка Кримінального кодексу України». На теперішній час усі четверо правопорушників затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Проводяться невідкладні слідчі дії.